Звідки родом? Город Рубежна, Україна, Луганська область. Новий член правого сектора, так? Так. Да. Наскільки я знаю, у тебе були проблеми з законом, скажімо да. так. Можеш розказати, що сталося? Ну, тим літом, коли наш город окупував оплачення. Ко мне человек на улице подошел и начал расспрашивать, за кого я, за Украину или за Россию. Я ему сказал, что я за Украину. Он начал меня агитировать, что он за Путина и называть меня правосеком. А ты тогда не был правосеком? Звучайный хлопец. Да, я человек был. Ну, в ответ на это я избил его. Ну, что далее было? Потом он э, подал заявление в милицию. Меня осудили за избиение, и судили меня под ополчением, получается. То есть, когда рубежное занимало? Да, да, когда рубежное было под ополчением. И до чего тебя засудили? Два года условно. И когда Украина освободила рубежное от ополчения, я продолжал отмечаться уже под Украиной. И ты до сих пор имеешь вырок? Да. Ты казав, что, hey, что ну... тебя засудили еще до отшкодования каких-то материальных сбитков, да? Сбыток, на суде мне присудили выплатить потерпевшему 12 тысяч гривен. А ты их выплатил? Нет. <laughs> я так думаю, еще не собираешься выплачивать. Нет, не собираюсь. Потому что я считаю себя минимальным. А чуешь, милиция, прокуратура, вот, сличи, судьи, все те сами, еще все перед ополчением, все, еще зараз. Да.